Уи, Кира, как весело. Ага, веселуха. Ай. Ой. Приветик, вы уже тут? Мысли, кто был? А я зрители. Привет. А мы с Кирой снова гуляем. Меня повесили. Я тюзи. Мы катаемся вот на таких вот колечках. Я тут падаю немножечко. А у меня все хорошо. Я как-то тут зацеплялся немножко. Вернемся сейчас к вам, когда зацепимся. Ой, я упал. Кира. Все нормально. Я упал. Кто боит? Поиграем в доков. Я сейчас тебя выйду. Так упаси на голку, тут неудобно летится. Павли. Доктор, у меня болит вот тут вот и вот чуть вот. Сейчас выйду. Только перед этим попить болит. Вон! Живот не болит? Там водичка полилась. Ладно. Ну, по факту, тут сказала, пить может. Ну, ладно. Ну, у меня все еще будет лапка. И вот эта лапка звучит плохо. Ну, надо было воды просто попить. Так, перед этим мы сейчас должны проверить вас в лапу. Сейчас проверим на стрессоустойчивость. Тик. Сильно понял, да? Типа ты... понятно. Так, значит, вот эта вот лапка у тебя не болит, а вот это болит, да? Сейчас вот эти болит. Сейчас мы достаем из сумочки пластырь и на ручку там, где ссадина. Все, не болит. Спасибочки. Немножко лучше стало уже. Тогда и надо, если немножко лучше стало, надо прям замечательно. Так что так, обращаемся к вам, зрители. Должны подписаться на канал и поставить лайк. И все тоже отдохнуть. И этим может быть меня вылететь. Кто хочет, чтобы у меня прошла лапка, то, пожалуйста, поставьте лайк. Это мне поможет. Ой, а если сильно хотите, чтобы я вылетелся, то тогда подписывайтесь. Да. Ладно, мы сейчас, наверное, будем с голки кататься, но это еще не факт. Потому что Басика боит слишком неловко. Ты будешь кататься с мамой или со мной с горки? Или пока отдохнем? Вообще-то мама, мы сами снимаем, мама ушла в магазин. Ну, мама, когда придет, тогда и покатаемся. Не, давай вдвоем кататься. Ну, давай. У меня лапка болит, я идти не могу. Как мне пойти на голку-то? Лапка. Вниз лапка болит. Так. Может, ты мне поможешь? Там ручку подав, не знаю. Ну, давай. С маленькой голки кататься будем. Все. Фух, еле-еле дотащились до Кила. Ага, я только дотопала, когда тебя забивать надо было. Ой, фух. А ты тоже в школу пошла? Конечно. Сейчас 4 сентября. Ну да, 1 сентября было очень жарко, а сейчас что-то холодно. Я даже вот в этом болеть хочу. Понятненько. Ань, давай холодно, я не мизяк. Я не мизяк, а ты мизяка. Я мизяка. Давай, Мизяка, я не мизяк. Я сяду вперед, а ты назад своими лапками захватишься. Давай. Я готов. Все, катимся. Кила! Больно в ноге. Ай-яй-яй. Кила, болит. Ой. Доктора, срочно, доктора. Доктора, точно. Ой, тут мы как-то не того вызвали, потому что вызвалась полиция. Ну ладно, полиция.
А, она за другими. Ну ладно. Вызывайте быстрее, быстрее, подписчики, вызывайте. Скорее, скорее. Лайк, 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 лайк. Да, это поможет нам призвать скорую помощь. Ого, лайк. Быстрее. Ай. Когда уже твоя мама придет после магазина? Не знаю, мы же можем встать. Ну, по факту, у меня... Ай, больно. У меня жутко будет нога, я не могу идти. А у меня это... Сейчас я попробую тут зацепиться немного. Ой, мы зацепились, надо еще камеру как-то куда-то деть. Вот так. Тихо, тихо. Сейчас. все, я сдаюсь. Так, сейчас мы вот эту камеру немного вот так поставим. Вот так вот чуть. Камерку надо поставить. Вас немножко тут поставлю. Вот так, вот так. Так и стойте. Поняли? Стойте. Ой. Больно. А походу ногу сломала. Ага. Но это не надо. А ты какую ногу сломал, походу? Вот эти. А я правую. Я что? Вот эти. Да. Кива, по-моему, надо заканчивать видео. Походу, да. Ребята, простите, что видео получилось таким коротким. И неинтересно, наверное. Просто мы тут, видите, больные. Да, мы удалились. Да, и надеюсь, что ничего страшного, что видео получилось такое коротенькое. Да, у меня слой еще грязь осталась на яйце. Ладно, всем пока-пока. До встречи в новом видео. И, кстати, вас уже 22. Это очень большая цифра. Да, надеюсь, будет такая же ваша активность на этом видео. И вообще останется такая же активность. Потому что вы ставите лайки, пишите комментарии, и даже подписываетесь. Спасибо вам за это большое. И, кстати, простите за посторонние звуки, которые присутствовали в видео. Просто там другие кричат. Да, потому что мы не можем же купить всю детскую площадку. Да, это наш любимый дворик. Мы всегда в нем гуляем. Да. Ладно, всем пока!